Ходила на охоту, ковала серебро, сажала тонкий месяц в стальное ведро, деревьям шубы шила, тарила санный путь, а после в лес спешила, чтоб в избушке отдохнуть. Ну там телевизор посмотреть, дом два обязательно. Лук ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду и замороженные вы мои. Порог синий, синий. Невесту искать себе буду, жениться хочу. Ты что, с ума сошел? Он жениться надумал, посмотрите на него. У тебя ж три головы, кто за тебя пойдет? Это ж какая женщина будет все время возле плиты стоять, тебя ж не прокормишь? Сказал, без невесты не уйду и точка. Серьезно? Ну ладно, докажи. Женщины, присматривайтесь, может, кому подойдет? Я считал, что нам расстаться – это не вопрос. И не думал встречи наши принимать всерьез. Это было увлечение, хоть кого спроси. А насчет любви так ропом позже упаси. И когда ты мне сказала, нам не по пути, я с улыбкой ответил, тачка, лети. По врачам был видно разум, что делал, ты понял сразу. Ты прости меня, прости. Без любви твоей пропадаю я. Прилетай скорее, Пашечка моя. С той поры, как мы расстались, я не ем, не пью. Лишь все время повторяю, что тебя люблю. Даже днем живу теперь я, как в кошмарном сне. И прошу тебя... Ну-ка, Дуня, Маня, Груня, где вы, девочки мои, невест сладкие? Ну как? Супер! Я беру как раз на три головы. Но я сваха на то и сваха, что должна товар посмотреть, так сказать, лицом. У нас мужчин здесь много. Ты посмотри, сейчас... хвост какой. Вот с хвостами нам женихи не нужны, это точно. Никак не нужны. Ничего, подрежем. Итак, Дуня и Груня, вы сейчас пойдете вот туда к нашим, смотрите, сколько мужчин. У кого из вас больше соберется команда сзади, мужчины, смотрите, выбирайте красавицу. Вот та первая замуж и выйдет, понятно? А мы подкалываем и сексуально. О, боже мой! Горыныч тоже. Это замечательная песня. А мы... Огоньки.
там. Раз, два, три, построились. За Кириллычем построились и за солнышком построились. И за солнышком. Три, побежал. Поехали. А это медсестра. Видишь, она за плечи понесла. А он уже радует. А что на его? Так, чего теряем игроков? Они вас ждем в лицо. Четвертый. Четвертый. Мы здесь, мы вас любим, поддержите их! Еще одного! Побежали! Вышла замуж молодою, то застрелась с бедою, а зазуля все уе! Билюха, щетки знати, Білюха, ти щось знати, не навчила мене мати, а зазуля все кує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дальше я уже не знаю, там как. 16 раз. 16 раз. 10. 11. 12. 13. Все, 13. 14. 15. 16. 17. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, скоморок! Отлично! Еще один. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Сетилик и термос. Отлично. Остальным достаются невесты. А остальным достаются невесты, да? Вот это здорово. Вот это масленица призы нам приготовила. Отлично. Ну что, разобрались?